с Божьей помощью. Давайте тогда согласимся с вами, давайте помолимся. И согласимся от тех ситуаций, которые нас беспокоят. И от тех обстоятельств, которые не дают нам быть все совсем отлично. Будем молиться об этом, чтобы Бог помог нам. И чтобы Бог разрешил наши все ситуации и обстоятельства. Давайте мы, каждый, у кого есть какой-то вопрос перед Богом, просто скажите этот вопрос Богу. Давайте на минутку закроем глаза и поговорим с Богом и отдадим нашу труботу Ему, или как там мы говорим по-украински. Да? Да, наши заботы, наши проблемы, наши обстоятельства. Откроем эти все ситуации и положим перед Богом. Господи, именем Иисуса, я соглашаюсь и молюсь вместе с Твоим народом сегодня. И чтобы это не было за ситуации, проблемы, обстоятельства, которые беспокоят, которые мучают, которые заставляют их переживать и терять Твой мир. Мы повелеваем этим проблемам и обстоятельствам сейчас убраться вон. Во имя Иисуса я соглашаюсь. Ты сказал, если мы двое или трое согласимся о чем-либо здесь на земле, просить у Отца нашего Небесного, даст нам. Поэтому, Господь, я соглашаюсь с каждым человеком сегодня и прошу за полный прорыв, за полную победу, за ответ на ту молитву, которую они просят Тебя. Именем Иисуса, эти опухоли груди, мы повелеваем рассосаться этим опухолям во имя Иисуса. Проблема в почках, мы постановляем полное исцеление именем Иисуса. Проблема в легких, мы постановляем исцеление, чтобы Божья сила прикоснулась к вам. И мы молимся, чтобы все болезни, недуги в этом зале сейчас прекратились беспокоить людей. Чтобы проблемы в семьях, в домах, родственниками, близкими, любимыми людьми, Господь, чтобы Ты услышал наши ответы сегодня. И чтобы эти обстоятельства начали тут же меняться к лучшему. Господь, мы полагаемся на Тебя. И Ты говоришь, что кто полагается на Тебя, надеющийся на Господа, не постыдится. Мы верим, что мы не постыдимся, Господь. Ты поможешь и освободишь нас. Слава Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал Аминь. Я, наверное, об этом и буду проповедовать сегодня. Давайте откроем 1 Петра, 5 глава. 1 Петра 5, 7 стих. Только один стих. И здесь написано: все заботы ваши возложите на Него, ибо Он печется о вас. Хочу, чтобы мы читали этот стих все вместе. 1, 2, 3. Все заботы ваши возложите на Него, ибо Он печется о вас. Давайте еще раз. Два вопроса. Кому говорится здесь? Если это нам, это абстрактно, друзья. Это чьи заботы? О чьих заботах речь идет? О чьих заботах? О моих заботах. Значит, кому говорится, чтобы мне? Да? Это конкретно мне говорится. Это каждому из нас говорится. Значит, кто нам это говорит? Давайте на это ответим. Кто говорит здесь? Кто говорит? Бог. Бог говорит, потому что это Его слово. Библия есть Его слово. Он настолько о нас беспокоится, что Ему не все равно. Это как раз то, что дьявол хочет больше всего навязать нам. Чтобы мы подумали, что а Богу все равно. Смотри, сколько ты ходишь в церковь. Смотри, сколько ты молишься. Ничего же не помогает, ничего же не происходит. Ему все равно. Но Ему не все равно. Его слово истина.
Его слова – жизнь. Его слова утверждено на небеса. Братья и сестры, еще раз послушайте. Как будто Бог сам говорит лично тебе сейчас. А если мы в это поверим, что действительно это Бог мне говорит, то мы начинаем это делать так, что невозможно не получить результат. Если мы действительно в это верим, что это Бог мне лично говорит, вы представьте себе сейчас, как будто Бог является вам. Вы один в комнате, или вы одна в комнате, и Бог является вам и говорит эти слова. Слушай, чего ты переживаешь? Все заботы твои возложи, пожалуйста, на мне. Мне же не все равно. Я забочусь. Я пекусь о тебе. Представьте себе, что вам лично Бог это говорил сейчас. Братья, это правда. Он печется о тебе лично. Он печется о вас. Ему не все равно, как вы себя чувствуете, что вас беспокоит, что вас мучает, что не угнетает. Давайте представим себе сейчас на минутку. Успокоимся. Релакс. Как мы говорим? Выдохнем. И закроем глаза. И просто положим голову. Представим себе Иисуса перед собой. И просто положим голову Ему на грудь. С нашими проблемами. И перекладываем эту проблему на Него. Перекладываем на Его грудь. И представьте себе, как Он руками вас обнимает. Гладит, может быть. И этим самым собираются эти проблемы. И, пожалуйста, оставьте его у Него. Оставьте эти проблемы у Него. Просто сейчас пребывайте в этом покое Его. Бог реальный. Он все равно рядом. Потому что Он говорит, я не покину вас и не оставлю. Вот я с вами до кончины века. Беда наша в том, что мы Его не замечаем. Но Он там. Поэтому заметьте Его сейчас. Не просто молиться, а приблизиться, общаться и доверить ваш груз и грусть единственному, который вас любит больше всех на свете. Больше мужей, больше жен, больше родственников, больше кого бы ни было. Отец, Господь, мы Тебе доверяем. Я лично Тебе доверяю свои обстоятельства. И отдаю полностью Тебе, потому что доверяю, веру. Доверяем Тебе, Господь, наши проблемы полностью. Поэтому и отдаем Тебе, полностью доверяем. Ибо Он печется о вас. Дай Ему утешить вас. Дайте Ему утешить вас. Дайте Ему прикасаться к вам. И позвольте себе пережить это прикосновение. Эти мурашки. Доверие Богу. Мы Тебя любим, Господь. Мы Тебя обожаем. Мы Тебя доверяем. Тебя превозносим. Во имя Иисуса. И весь народ Божий скажет. Аминь. Все заботы. Давайте мы все скажем все. А теперь без слова все. Сколько забот? Сколько забот? Все. Все заботы. Все. Получается, что если мы понимаем это место Писания, друзья, невозможно остаться в депрессии. Невозможно пребываться в депрессии. Все. И если мы действительно все заботы доверяем Ему, то мы перестаем об этом переживать. Как вам знать, если вы действительно доверили Богу ваши обстоятельства или не совсем? Когда вы перестаете переживать об этом. Тогда вы на самом деле действительно доверили. Но если вы даже себе говорите, а я же молюсь, доверяю, пока вы еще переживаете об этом, пока это еще напоминает о себе,
Речь идет о том, что истина заключается в том, что вы еще полностью не отдали, не доверили. Это искусство. Это иногда вам будет кажется, или казаться, как это? Вам будет казаться, что вы беспечный какой-то, что как это у меня сын пропадает, а я что-то даже не переживаю об этом. А у меня семья рушится, я даже не переживаю об этом. Что-то я какой-то уже ненормальный, какой-то я уже беспечный какой-то я как раз таким Богом очень, чтобы вы были. Не то, что вы беспечны, что как некоторые несерьезные люди, которые просто говорят, которые не обращают внимания на их действительности. Нет, мы обращаем внимание, но мы имеем более весомую реальность. Более весомая реальность. И более весомая реальность – это Божья реальность, которая говорит нам, что Бог печется. И я в это поверил. Если раз Он печется, все. Я уже об этом не буду переживать. Даже если мне кажется, что потому что инстинкт, человеческая плоть наша, учится по-старому решать проблемы. Учится по-старому начинать переживать, по-старому искать какие-то физические. Хотя мы это уже делали, не помогло. Все равно учится где-то так же и поступать. А Бог говорит, слушай, я же всемогущий. Я все могущий. Я всемогущий Бог. Ты можешь в это поверить или нет? Нет, ты можешь в это поверить. Тогда имей со мной дело. Тогда ты веди разговор со мной. Тогда ты перекладывай это дело в мои руки. Тогда доверься мне, пожалуйста. Умоляю. И это порой есть то, что Бог пытается нам сказать. Очень часто, когда Он видит наши боли, когда Он видит наши беспокойства, когда Он видит наши слезы, Он говорит, слушай, можно же обойти, и можно же обойти без этого всего. Но чего себя мучает человека? Но чего он сам себя гробит? Я же, в конце концов, этот вопрос решу. Я же решу этот вопрос. Я же уже занимаюсь этим делом. Но чего он себе это самое вредит? А я часто с этим сталкиваюсь. Человек ко мне приходит и начинает говорить, это плохо. А потом говорит, почему-то все решилось. А я думаю, что это самое уже, допустим, эти одни бизнесмены ко мне приходили. Пастор, уголовное дело, все. Уже я вижу человек перед инфарктом. Уже все, уже. Что делать? Прокуратура, генпрокуратура, следствие. Показания вызвали. Говорю, слушай, пока не посадили, они себе уже посадили давно. Они уже себя представляют, у меня ребенок, а кто о моем ребенке будет заботиться? А что у меня еще кредит не выплачен? Какая твоя... Слушай, Бог-то еще не умер, подожди, пусть Бог скажет свое слово еще. Он же еще тебе не сказал, что все, я не буду в этом вмешиваться. Это же не крещащая земная, которая видит Божьи угрозы и говорит, нет, все, я в это не буду вмешиваться. Это самое главное крещение вообще, он никуда не уступает. Он же свое последнее слово еще не сказал. Так что перебори себя. А кто-то теперь мне задает вопрос, а что делать, когда не получается? Я все это понимаю. Но не получается, чтобы не переживать и все. Но не получается все. Лезут мысли в голову и все. Есть такое? Есть. Значит, что делать? Если все равно мысли лезут в голову, это значит, надо отправить голову на фабрику, на переработку. Как это делается?
А я вам скажу, как это делается. Если действительно, ничего не могу с собой делать и все. Но ничего не могу с собой делать. Мысли идут и все, лезут. Тогда в этом случае нужно просто сам себе прийти к выводу, вам надо оценить ситуацию, вашу ситуацию и положение трезво. Это значит, что в данной ситуации вы противостоите этой проблеме голыми руками. Это значит, что вы остались сами по себе. Что имеется в виду? Это значит, что у вас запас слова веры. Тише, запас слова веры и запас духа. Запас духа у вас уже исчерпан. Это значит запас слова веры, слова силы исчерпан в этот момент. Это значит, вы не на что вам полагаться. Опереться. Не на что вам опереться. То есть, и что нужно делать? Когда я говорю, надо отправить голову в переработку, не буквально имеется в виду. Голова нельзя снять. Это значит, надо специально, целенаправленно идти подбирать такие проповеди. Может быть, у вас дома они были, может быть, какое-то время вы когда-то слышали проповеди, которые на вас хорошо действовали. И начните слышать их. А эта проповедь, она говорится от проповедника, который дух, который силен, и этот дух прямо как шквал пробивает ваши сомнения, уничтожает его просто как молоток. И даже если у вас нет таких проповедей, просто идите на прилавке и скажите, пускай вам дадут список разных проповедей. И подберите ободряющие проповеди. Проповеди о вере. Проповеди воодушевляющие. Проповеди, которые о вере. Проповеди о победе. Проповеди о проблемах, как решать их. И просто все свободное время. Просто погрузите в этом слове. И это ваша проблема, и ваша озабоченность, она растирается просто. Она растирается просто среди этого слова. Это слово, оно убивает. Слово убивает сильнее слова. То есть не позвольте, не доводите себя, не ждите, пока дьявол и обстоятельства вас доведут. Не ждите этого. Не ждите, пока проблемы вас доведут. Вы должны научиться упражняться словом. Вы должны научиться контратаковать. Но, то есть, не позволить своему духу упасть. Ни в коем случае. Даже я, почему я говорю, я никогда не буду в депрессии. Потому что это мне уже открыто. Вот эту тайну я уже себе открыл. Поэтому, когда плохо или что-то такое, я беру кассеты и начинаю с утра до вечера себе бомбить. По 3, по 4, по 5 раз. И мой дух становится... Я выхожу оттуда, уже лев опять. Или есть некоторые мои книги, которые можно вообще иметь под руку на всякий случай. Именно я написал их для таких вот ситуаций. Возьмите книги, как, допустим, «Пустыня в твоей жизни». Возьмите книгу, как «Дух льва». Возьмите книгу, как «Победа в твоих руках». Возьмите книгу, как «Божья засада». Возьмите книгу, как «Сила радости». Вот эти 5 книги, просто когда тяжело что-то... Но почему кассет лучше? Потому что когда ты читаешь, иногда все равно мысли мешают. Но кассеты, они могут пробивать это. Дух, сама атмосфера может тебе принести освобождение. Вы понимаете, о чем я говорю? И когда у вас есть уже достаточно почвы под ногой, тогда вы можете уже спокойнее довериться Богу. Вы можете довериться, потому что слово веры пришло к вам. А вера, вообще-то, чтобы не переживать, не дергаться. Вера приходит только от чего? От слышания. Это в Римлянам 10:17. Вы должны слышать Божье.
Тем больше вы будете слушать Слово, тем крепче вы будете. Но только не позвольте себе погрузиться в лабиринты переживания, мысли разные и так далее. Прогоните эти все негативы из вас Словом Божьим. Словом Божьим. Вы понимаете меня? Аминь. Все заботы ваши, услышьте Бога, говорящего вам, все заботы ваши возложите на Него, ибо Он печется о вас. Еще раз, Бог говорит вам, не я, Он мне тоже говорит, я это беру, это становится мое избавление и спасение. Все заботы ваши возложите на Него. Слушай, представьте себе такую любовь. С какой стати? На Него. Он же не виноват, что у меня такие обстоятельства. Но вот Он не может. Он любит и все. Поэтому Он берет на себя ответственность за твои ошибки, за твои горе, за твои проблемы, за твои неустройства. Возложи на Него. Ибо Он печется о вас. Ведь многие из наших проблем, 90% наших проблем все, это последствия наших с вами неправильно принятых решений когда-то. Либо нами принятые решения, либо решения, которые приняли наши, кому мы доверяли когда-то. Кому мы доверяли свою любовь, кому мы доверяли свое сердце, кому мы доверяли свою жизнь. То есть вот это всегда потом возвращается как беда, как вещи, которые причиняют нам больше боли всего. Поэтому при чем тут Бог? Вроде бы я сам виноват. Вроде бы человек конкретно виноват. А Бог, Он так любит, что несмотря на то, что Он это знает, Ему больше всех известно, что ты сам виноват. Даже когда ты думаешь, что ты святой, Он понимает, что ты все равно виноват. Даже когда ты думаешь, что я вообще тут ни при чем, это другие виноваты. Бог все равно видит истину. Но несмотря на то, что Он это видит, Он видит эту истину, Он не упирается, как некоторые из нас. Сам виноват, сам решит твою проблему. Представьте, какой Он добрый, благой. Он не упирается так. Он говорит, ну что ж, раз ты уже покаялся, ты уже осознал, давай, теперь держись. Может быть, надо будет терпеть долго. Придется нам с тобой поработать. Это не будет сразу. Это не будет одного дня молитвы, или одного дня терпения, или одного года, или 3 года не будет. Но если ты будешь терпеть и держаться со мной, мы с тобой это дело решим. Потому что претерпевший до конца только и спасется. Только претерпевший до конца. Допустим, девушка пришла ко мне. В молодости она очень много гуляла. И в результате у нее был по-женский рак, опухоль, фибриомы. Потому что большинство женских проблем, это связано с блудом. Потому что все грязи из всего мира уже в нее вошли, потому что ты ожидаешь. И она пришла к Богу и уже покаялась, да, и уже все. Но тело же есть тело еще не вечное, к сожалению. То есть последствия остались, и опухоль появилась. Мы молимся, но предлагая операцию и так далее, но мы молимся, а потом вдруг, почему Бог меня не исцеляет, вот другой женщина свидетельствовала там, Бог ее исцелил, кого-то там чудо было, кого-то, а меня почему Бог... Я смотрю на нее, слушай, как будто Бог виноват. Вспомни, каким ты был еще позавчера. Это слава Богу, что вообще Он тебя не подальше, не от футбола, чтобы ты познал то, что ты сеял. Он еще тебя очень верующий, а ты говоришь, Он еще виноват. Мы забываем, какие мы были вчера, что мы сеяли вчера, что мы делали неправильно. Мы думаем, что мы всегда правильные такие. Или, допустим, Библия говорит, это Бог имеет правила, стандарты, Слово Божье. Это то, что Он уже дал нам, чтобы нам не попадать в такие ситуации.
Если он говорит не блуди, значит не блуди. Это более может быть плохо. Вот, допустим, люди, которые обычно, что я по моему опыту, что я знаю, люди, которые любят, или в миру, которые любили, и до сих пор, которые любят, которые имеют склонность иметь либо любовников, и муж может не знать, жена может не знать, или люди, которые, может быть, до даже Бога, до женитьбы, имели какие-то нечистые отношения. Обычно дьявол наказывает их через их детей потом. Очень часто так бывает. Потому что семья посеяна, и дьявол начинает, а ты уже забил, что ты когда-то сделал что-то неправильно. И теперь ты уже думаешь, что ты сам Дева Мария. А дьявол-то не забивает. Поэтому что мы можем делать в таких случаях? Только держаться за Богом. И говорить: Господь, Ты наше избавление. Тем более Он говорит: я не хочу вспоминать, что у тебя было. Потому что некоторые начинают вспоминать и начинают сами себя, это тоже другая крайность, начинают себя бить, мучить и как бесить, что бесивать, что а я такое плохое было. Слушай, прошлое прошло. И Бог даже об этом не вспоминает. Теперь ему просто надо, чтобы ты доверился ему хорошо. Чтобы ты держался за него. Чтобы ты уже на этот раз его не подвел. И себя не подводил. Но держаться за него и говорить: Господь, все, вместе с тобой мы выйдем из этой ситуации. Мы одержим победу. Ты меня поможешь, ты меня выведешь. И Господь, я верю в тебя. А большинство случаев последствий нет. Не потому, что не бывает последствия, а потому, что, может быть, мы пришли к Богу вовремя, до того, как дьявол начинает тянуть свою резонку, или, может быть, мы молились, может быть, мы бодрствовали. Но вы знаете, как бывает. Обычно мы не приходим вовремя. Мы приходим, когда уже так поздно. Когда дьявол уже гайку скрутил, тогда уже прибегаем. Поэтому иногда дольше бывает, чем мы ожидаем. Но Бог все равно успевает. Все равно вмешивается. Все равно помогает. Разве Он не чудный? Все заботы. Причем все. И те, где я виноват. И там, где другие виноваты. Раз ты озабочен этим, раз ты обеспокоен этим, да, и это тоже принеси. Да, даже там, где я еще не покаялся. Раз это тебя беспокоит, не могу, чтобы ты так переживал. Не могу, чтобы ты так страдал. И это тоже принеси, хотя ты еще даже не покаялся. Он чудный, я вам скажу. Все. Раз это тебя беспокоит, то принеси. Но, Господь, я же тебе столько уже наприводил, и ты же уже, уже простил столько. А он говорит: а мне все равно, я же Бог, я же всемогущий. Я не чувствую груз, а ты чувствуешь груз. Поэтому, пожалуйста, доверь мне, а? Но и в этом иногда мы бываем, то есть, мы бываем даже и не можем довериться Богу. То есть не можем, мы бываем, просто даже довериться Богу тяжело нам бывает. Вот почему нужно даже читать книги, если нужно будет читать книги, что же оказывается, чтобы вот это самое легкое дело, просто довериться Богу, чтобы она не стала единственной помехой на пути нашей помощи и нашей победы. Все заботы ваши возложите на него, ибо он на самом деле переживает и заботится о вас. Допустим, кто-то пришел ко мне, я не скажу, я вам скажу, кто. Допустим, в начале, когда мы только что, пастор Наташа только что покаялась, мы как раз только что вместе прилетели из Германии. Она говорит: все, я хочу выйти замуж, Бог мне даст мужа.
Я говорю, хорошо, давай будем молиться. Нет, тише. Молились. И вроде бы Бог не слышит молитву. А потом через какое-то время говорю, ты молишься за... Нет, уже не хочу, я пою, банила. Видите, очень часто так бывает. Когда мы хотим что-то, это часто потому, что мы не все пока понимаем. И когда ты уже понял, уже не хочешь ничего. Но в том-то и преимущество Бога, что Он всегда все знает впереди. Это ты думаешь, что тебе это нужно пока. А Он знает, что это ты так думаешь. Но на самом деле это тебе только помешает будет. Это тебе просто погубит. Это дальнейшем, в конечном итоге, на самом деле это тебе не нужно. Но Он же тебя не докажет. Вы знаете, когда что-то нам очень хочется, никто нам ничего не докажет. Даже Бог сам ничего не докажет. Поэтому Он тебя оставляет в покое. Если Он тебя любит очень, Он закрывает свои уши. Чтобы ты его не заставил дать тебе то, что тебя уничтожит. Поэтому тогда именно нам кажется, что вот почему так долго Бог не отвечает. Но когда мы уже доходим до такой ситуации, когда нам начинает все быть ясно, мы говорим, Боже, слава тебе! Слава тебе, что ты не ответил на мои молитвы, это что ты мне не это... Слава тебе, Господь! И Он начинает тебе говорить, видишь как? А ты тогда думал, что я плохой. А вот теперь, слава Богу, дошло. Но, к сожалению, немногие дожидают вот такого счастливого исходного конца. Многие уже успевают на Бога отмахать рукою и наговорить, что хочешь на Бога. Допустим, вы же слушаете постоянно. Здесь мы говорим, мы не встречаемся в этой церкви. Если мы хотим встречаться, мы проверяем, мы молимся, если это воля Божья или нет. А потом мы идем на занятия, чтобы проверить. Это мы правильно слушаем, чтобы разбираться. Вот одни молодые люди думают, что они умные очень. Начали причем тайны встречаться, никто не знает. И когда ты даже у них спрашиваешь что-то, не. Ведь человек, который обманывает Бога, он на самом деле не Бога обманывает, потому что Бог все равно видит все. Он себя обманывает. Но они были настолько влюблены, что будущие верующие ходили в эту церковь, 1,5 года жили в блуде, и не исповедовали, никому не говорили. Это ужас. Но, окей, пастор, это не в этой церкви, не в центральной церкви, это пастор Наташа там церковь. И они пока, короче, что потом произошло? Это стало известно. И потому что, почему стало известно? Девушка забеременела. И пастор им говорил, если вы уже жили в блуде, мы вас не можем благословлять, потому что только люди, которые нормально живут, мы благословляем. Но вы идите, распишитесь, или подождите, пойдите теперь в школу опять, сделаем вам помолвку. В это время подождите, не живите вместе, а тогда мы сможем благословлять. И они говорили, даже ждать 3 месяца, чтобы пройти курс, чтобы не жить, мы не можем. Мы так любим друг друга, мы пойдем. И они правдами расписались, там же надо ждать какое-то время, по-моему, в ЗАГСе. А у них связи какие-то есть там. Не надо ждать, мы уже слишком любим друг друга. Мы хотим узаконить. Молодцы. Они расписались. Ровно через неделю, после того, как они расписались, девушка начинает, это же не молодые, где-то 35 лет, 42. Девушка начала выгонять его мужа, который не может даже 2 недели ждать. Уже выгоняет ее из дома. Чего-то выгоняет, я его так люблю, что даже в блуд пошла с ним. А я его уже не люблю. Короче, на сегодняшний день у меня теперь другая проблема. Как их
Свести, чтобы даже кабне, они даже не могут вместе со мной прийти, потому что они не могут на друг друга смотреть. О чем речь? Они оба очень думали, что вот это то, что им надо. Потому что пожили 2 недели, посмотрели, убедились, и реальность дошло. О чем речь идет? Когда мы делаем что-то, мы думаем, что нам это надо. Это вы все не понимаете, вся церковь вы не понимаете, значит, сам Бог не понимает. А вот мы сами знаем, мы двое сами определяем, знаем, что лучше. Раз вы такие умные, поехали. Но несмотря на это, я, как и Бог, мы теперь говорим, Араши, давайте придите, найдем способ, как вам помочь. Но теперь, что теперь? Теперь они даже не хотели прийти, что бесполезно, мы ненавидим друг, мы даже не можем смотреть друг. Неужели такие дьявол очень, особенно то, что нам не надо, именно это больше всего он начинает давить на нас. Когда ты имеешь, когда у вас какое-то чувство, которое неконтролируемо, которое, вы не можете держать себе в руках, скажите, поймите, что точно тут это, скорее всего, уже не Бог. Это как наркотики, или алкоголь, или... Написано, когда Бог действительно дает, написано, что дух пророка, она послушен пророку. То есть, несмотря на то, что Дух Святой тебя наполняет, чтобы запророчествовать, это самое святое чувство. И даже при этом, этот Дух Святой может отступать назад, когда сам сосуд, через который Бог от это говорит, останавливается. Это то же самое, как мы с вами говорим на языках, да? Мы можем говорить на языках целый день. Но когда мы сами захотим остановиться, мы можем иметь власть над этим. Но любое чувство, когда ты уже сам не можешь, ты не имеешь власть над этим. Оно тебя не несет. Знаешь, у тебя проблема серьезная. Ты не можешь обладать собой, ты не можешь контролировать. Значит, это, скорее всего, уже не Бог. Это, скорее всего, уже... Даже если это Бог, Он тебя убедит, Он тебя даст понять. Ты поймешь, что ты должен это делать. Ты сам принимаешь решение. Но когда люди говорят, то есть когда здравый, что я тебе сказал, есть здравый смысл, есть здравый смысл. Здравого мысли. Когда здравого мысли отсутствует, когда люди теряют голову и здравые мысли из-за какого-то любое дело. Допустим, некоторые люди не кушают целый день и начинают уже буржевать, и даже жену готовы, некоторые жены готовы побить из-за того, что не готовы еду. А это уже проблема, значит, это животные. Это животные. Значит, некоторые вещи животные не сделают. Хорошо, не подготовила, но не получилось. Можно где-то еще претерпеть чуть-чуть, подождать. То есть, любое чувство должен быть во власти контроля самого хозяина этого тела. Или то же самое секс. Жена уехала на неделю или на 2 недели, уже упала в блуд, уже заблудил соседкой. У тебя проблема. То есть, любое чувство должно быть под это самое. И когда ты уже не можешь контролировать, значит, у тебя проблема. Однако, даже тогда, когда мы ошибаемся, даже тогда, когда мы неправильно что-то делаем сами, Библия все равно говорит, слушай, если ты каешься, и ты возвращаешься к Богу, опять говоришь, Господь, сделал глупость. Сделал глупость. Это то, что мне нравится в Боге. Он такой понимающий, вы даже себя не представляете. Наверное, вы представляете, потому что у вас все тоже эти срывы бывают. У меня, еще как. У всех нас эти срывы бывают. И ты приходишь к Богу и говоришь, Боже мой, неужели ты поймешь на этот раз? И на этот раз понимает. Он вообще такой чудный, бесподобный такой он. То есть, ты удивляешься от его любви вообще. Неужели он такой? Как он может так любить тебя? Он не только прощает и понимает, он еще и говорит, слушай, давай забудем. Принеси мне эти заботы, давай, будем решать. Давай будем решать. Поэтому поймите, братья и сестры,
Мы можем ему доверять. Можно ему доверять. Но если доверять, он не хочет, он не любит. Когда мы только говорим словами, что мы доверяем, и на самом деле мы вообще всего делаем. Он это вот не воспринимает. Но если мы сможем доверять, на самом деле, вы поймете, что у вас вообще проблем нет. Значит, то, о чем вы сейчас переживаете, то, что вас сейчас беспокоит, вы поймете, что это вообще ничего. Потому что вы доверили это ему. Неважно, вы виноваты, вы не виноваты, третий виноват. Если вы сможете прийти к нему и говорить, просто довериться ему, он поймет. Давайте представим его перед собой еще раз. И поблагодарим его. Что он такой понимающий, любящий, бесподобный, сострадающий. О, Боже, Иисус. Как ты можешь быть такой милый, чудный, благородный? Спасибо. Спасибо тебе, Боже. Спасибо тебе, Боже. Спасибо, что у нас есть защитник на Сионе. Спасибо, что ты настоящий. Отец, Тато, покровитель, избавитель, спаситель, друг, товарищ. Ты настоящий Господь, ты настоящий Господь, ты настоящий. Я тебя обнимаю, лобзаю тебя руки, ноги, просто люблю, обожаю, обнимаю. Мы обожаем, я тебя люблю. Спасибо, что ты есть такой. Спасибо. Знаете, те из вас, которые жалуются на Бога, что он что-то не делает, слушай, может быть, он тебя наоборот спасает. Может быть, потому что пока тебе это не надо. Даже если это благое дело, спасение мужа, детей, он знает, что если он сейчас это сделает преждевременно, это все равно будет плохо. Поэтому он в курсе, он контролирует все это дело. Ты просто продолжай довериться ему. Какое даже бы не было его решение, просто продолжай довериться ему. А он это доверие вот что ждет, как воздух. Давайте продолжим молиться ему. Просто закройте глаза, обнимите его, представьте его перед собой. Господь, мы просто тебя обожаем, мы любим, потому что ты бесподобный, ты любящий. Вы благодарны ему вообще? Или... Давайте вы просто своими словами выразите ему, выскажите ему вот свое личное благодарение, благодарность. Хотя бы за то, что он вообще есть. Что к нему можно прийти, прибегать. Что он всегда поймет, что он понимает. Я не знаю о вас, но я потрясен постоянно. Постоянно просто потрясен от его такой нечеловеческой, то есть сверх ума любовь. Он чудный. Мы тебя обожаем, Господь. Я тебя обожаю. Люблю. Мы превозносим. Спасибо, что ты есть для нас. Что ты наш. У нас нет другого. Ты единственный такой для нас. Я тебя обожаю, Господь. Я тебя люблю. Спасибо, что можно всегда тебя доверять. Спасибо тебе, Господь. Я просто тебя превозношу, люблю, обожаю. Спасибо, Боже, что ты есть у нас такой. Спасибо. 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 И, Господь, я молюсь за твой народ сегодня. Мы действительно возлагаем все заботы на тебе и оставляем у твоих ног все заботы, все проблемы. Будем молиться за них уже спокойным душой. Будем молиться за них, будем молиться и будем благодарить уже без тревоги, без переживания, но с осознанием, что ты в контроле. Ты в контроле. Ты в контроле. И ты есть наша помощь, сила наша, крепость наша, наш избавитель,
наша скорая помощь. Спасибо Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа.